красками? Красками природы. А что это за краски природы? Это растения, которые вокруг нас. Что это? Малина. Ягода малина. А это? Смородина. А это? Свекла это овощ. Чтобы рисовать красками природы, нужно получить сок. Что мы для этого сделаем? Мы возьмем марлечку, вот так высыпаем ягодку и начинаем выдавливать сок. Вот сюда, посмотрите, как он будет капать у нас. Посмотрите-ка. О, вот сколько сока малины у нас. Так, теперь мы возьмем другую марлечку, берем смородину, тоже выдавливаем сок. Так, я выкручиваю марлечку и давлю ягодки, посмотрите. Ой, как! Вот, посмотрите, какой темный, да, цвет. Вот какой получился темный цвет. Так. А свеклу, ребята, свеклу я натерла на терке. Вот так, прям натерла на терке. Посмотрите. Вот сколько свеклы у нас получилось на терке. Тоже высыпаю в марлечку и тоже выдавливаю сок. Так, сейчас попробуем, как у нас давится сок. Вот сколько у нас получилось сока. Вот. Теперь мы берем листочки. Мы приготовили с вами краски. Малиновую, свекольную и смородиновую. Но они все разного цвета, оттенка красного. Номер 1 – это малина у нас. Какой цвет получился? Малина. Розовый. Розовый, правильно. А здесь мы выдавливали смородину. Давайте посмотрим, какой цвет получился. Темный. Темно какой? Красный, темно-красный. А здесь у нас свекольный. Давайте посмотрим, какой цвет у свеклы. Какой? Бордовый. Бордовый. Ну что, начнем рисовать? Но сделаем эксперимент. Бумага-то у нас разная у всех. У кого-то для акварели, для красок, а у кого-то для карандаша. И посмотрим, что же получится. Малина у нас розового цвета, и вам я даю розовую краску. Можете раскрашивать свою малину. Смородина. Смородина дает у нас какой цвет? Красный. Мы нарисуем клубничку красного цвета. Берите кисточки, начинайте рисовать. А свекольный сок дает бордовый яркий. Это вишня будет. Берите, девочки, кисточки и начинайте рисовать. Я хочу узнать об этом очень, но никто не скажет, как назло. Почему темно бывает ночью? Почему бывает днем светло? Почему мы любим то, что вкусно? Почему в реке журчит вода? Почему без друга грустно? Почему с ним весело всегда? Посмотрите на свои рисунки. Мы рисовали вместе одну ягодку одной краской, но на разной бумаге. Посмотрите, изменился цвет. У тебя какая клубничка цветом? Ариша, какая? Сиреневая. А у Сережи? Красная. Потому что бумаги разные, тонкая и толстая. Толстая. Мы чем рисуем на толстой? Мы Рисуем? на толстой рисуем красками, а на тонкой карандашами. Молодец! Наше открытие. Природные краски меняют свой цвет в зависимости от свойства бумаги. Ура!